Ну, вот сейчас мы в клинике, сейчас доктор осматривает малыша. Натуралка, говядина. Отварная. Кошмар, конечно. Но в основном... Сухой нет? М-м. Не суши. А с челюстью, да? Смотрите, что челюсть такой не выпирает. Молоденький, да? Это не то, что он худой. И худой, и молоденький. Кошмар. Фу. Выбрали нас с Карахотова. Да, Что кузница. мы говорили, что вам делали? А только посмотрели, сказали, паранойя. Держать. Дайте упаковку подыму. Чтобы вам не мешать, а вот у нас просто оторван кусочек щеки. Кабл, да? То есть ее вот так вот чуть-чуть натянуть, Угу. и в Оторвано, принципе да? вот будет, да. Давай, маленький, надо. Надо, котик, давай.